Всем привет! Сегодня хочу вам рассказать про дополнительную скидку 20% на роботы-пылесосы Philips в интернет-магазине Озон. Чтобы получить данную скидку, нужно перейти по ссылке в описании и попасть на данную страницу. Здесь вы найдете промокод, а также инструкцию, как получить 300 бонусных баллов на первый заказ. Давайте рассмотрим. Скачать приложение Озон, потом зарегистрировать аккаунт, что довольно-таки просто, и применить данный промокод. После этого вам начисляется 300 бонусных баллов, которые сгорят через 5 дней, если вы ими не воспользуетесь. Так что знаете. Рассмотрим пример на вот таком роботе-пылесосе. Стоит он 11 990. Так мы и запишем. 11 990 рублей. Вычитаем 20% скидку, а также 300 бонусных баллов. И получаем цену в 9292 рубля. Хорошая цена для данного робота-пылесоса. Поэтому предлагаю вам перейти в мобильное приложение и воспользоваться способами, которые я перечислил. Именно ввести промокод и получить 20% скидку, а также получить 300 бонусных баллов, если это ваш первый заказ. На этом я с вами прощаюсь и желаю вам отличных покупок. Всем до скорого!